Экскурсионная группа в окружении 3 самых крупных комплексов – Игикал, Таргим и Хамхи. Здесь и началось путешествие в историю. Один из экскурсоводов, Руслан Цицкиев, посвятил исследованию башен 15 лет жизни. Он повел группу к храму Албиерды, который не популярен среди туристов, но заслуживает внимания наравне с другими достопримечательностями, хотя бы за свой почтенный возраст. Этот храм Албиерды старше где-то лет на 200, чем наш храм Албиерды. Где-то ориентировочно 7-8 век этому храму. А в Игикале гида перебивает сильный ветер, пение птиц и вопросы детей. Ответы на их в глазах ребят придают башням особый смысл. Теперь это не просто груда камней, по которым можно лазить и вырисовывать свое имя. Это места, где люди много веков назад укрывались от врагов и холода. Очень удивительно, что люди могли так построить башни сами, без своими руками. Несмотря на внешнюю неприступность, башни очень чувствительны. Время беспощадно даже к ним. Множество объектов полуруинированы или руинированы полностью, без возможности восстановления. Степень сохранности, скажем так, очень разная. Некогда в селении было 4 боевых башни, из них полностью сохранилась лишь 1. Экскурсоводы подробно объясняют ребятам, что такое склеповые могильники, каким образом хоронили людей, для чего накладывали петроглифы и строили навесные балконы. Ну и самое простое, как отличить жилые башни от боевых и полубоевых. Впрочем, маленькая Рабия теперь их классифицирует немного по-своему. Показали разные башни. Башни бывают большие, низкие. Гуляя по Игикалу, дети навестили могилу ингушского классика, автора популярного романа «Из тьмы веков» Идриса Базоркина. У могилы любимого писателя и чувствуешь себя частичкой истории, говорит литературовед Зарема Лалахоева. И мы с вами видим, как развивается, на примере жизни нашего героя, как развивается его жизнь, как в самой эпохе. Да? Там и становление советской власти, как появляется. Они там и участвуют, и в гражданской войне он участвует. Да? Конечно, самые интересные, наверное, моменты для всех, да, это моменты, когда появляется любовная лирика, да, именно вот где-то, может быть, за той скалой или где-то еще на какой-то скале они встречались, тайные встречи Зору с Калоем. Аза Угурчиева историей интересовалась и раньше. Она не раз приезжала в горы и посещала родовые башни со своей семьей. Но до конца прочувствовать эти памятники архитектуры удалось только сейчас. Каждый раз, когда я приезжаю, у меня бывают разные впечатления, очень много позитива. Каждый раз, когда я приезжаю, кажется, снова эти эмоции, это когда видишь эту красоту. Я думаю, что у наших предков была очень тяжелая жизнь, но достойна чести и мужества. И нам есть на кого равняться. Этим детям повезло. В таком юном возрасте они имеют возможность гулять по древним каменным поселкам. Лейла Ажигова, например, раньше рассматривала башни лишь на фотографиях в журналах и газетах. Мастер спорта СССР по спортивной гимнастике только сейчас увидела башенные комплексы вживую. Поэтому женщине так же любопытно, как и детям. Меня впечатлили все комплексы. Мне понравились... Во-первых, они довольно-таки стойкие, не разрушились. Материал, видимо, подобран был очень такой прочный. Я хочу сказать, что в древности наш народ имел хорошие знания о строительстве и архитектуре. Я в восторге. Маршрут экскурсии пролегал в общей сложности через 7 достопримечательностей, в том числе и недавно отреставрированный башенный комплекс Хамхи. Смотритель заповедника Харун Хамхоев рассказывает детям особенности реставрации его родовых башен. يأخذ نكر مارقلة ثانية يمتيج يخ تات خير سمتيجش تاري وحل زراعة وقارع قان شارع ثانية خديك كي غير شير داي
В течение весенне-летнего периода сотрудники Джараско-Асинского музея-заповедника планируют провести около 10 обзорных экскурсий для школьников разных возрастов. У нас будет заключаться с Министерством образования о содействии, чтобы мы вывозили детей. Это чаще более детям будет интересно с 5 по 11 классы. А вот уже в дальнейшем мы собираемся с университетами, с училищами, с колледжами, чтобы оттуда студентов возить и рассказывать более подробно нашей истории. Это позволит не только приобщить детей к культурному наследию наших предков, но и приучить их к бережному отношению и уважению к историческим ценностям. Залина Могушкова, Рамзан Зурабов, Новости 24.